Наступили холодные дни и участились простудные заболевания. Особенно сейчас это кашель, лихорадочная кашель, которая настигает и не проходит определенное время. Все чешется, все болит, очень сильное недомогание. И на этот случай мы хотим предложить попробовать имбирный эликсир турецкого бренда Altun Deva. Этого производителя. Другие продукты по отзывам очень хорошие. И поэтому, думаем, она будет полезна именно в это время. 240 мл, стеклянная банка. В виде джема надо размешать. Сертификат GMP, то, что оригинал написано, ЕАЭС знаки, сделано в Турции. Упаковка, штрих-код и тому подобное. Так, имбирь с травяным медом полезен для пациентов с астмой, бронхитом, ОРЗ, хроническая ангина, инфекции нижних, верхних дыхательных путей. Снимает воспаление, миндалин, кашель и горло. Используется при воспалении синусита, для устранения дискомфорта легких и сердца, вен и сосудов головного мозга, для облегчения грудной клетки и удаления мокроты, и фарингита. Кстати, она и приходит, кашель долгое время не проходит, пока не выйдет эта мокрота. Это не такая, как обычная. Не из каждой кашля она выходит. Так, жаропонижающее и обезболивающее средство. В составе имбирь, куркума, индийский ладан, семя лавра, ароматическая смола, мастикового дерева мальва, черный тмин, листья эвкалипта, листья ивы, листья айвы, корица, шалфей, лаванда, гвоздика, эхиноцея, прополис, эвкалиптовое масло, масло мяты, корень солодки, сироп рожкового дерева, сироп девисила, сироп тутовника и мед. Очень насыщенный, очень большой состав. Для лучшего эффекта, наверное, сделали так. Определенно, думаем, надеемся, что производитель сделал также определенным рецептом. Противопоказания: гиперчувствительность к компонентам препарата. Так, способ применения: по 1-2 чайной ложки 3 раза в день надо после еды. Для достижения наилучшего эффекта рекомендуется 6 месяцев. Мы думаем, 6 месяцев очень долго. Хотя бы месяц попробовать. Думаю, эффект будет. Срок хранения 3 года и тому подобное. Продукт сертифицирован. Вы можете заказать на нашем сайте srsibir.kz.